Приветствую всех любителей составлять ассоциации к различным словам и играть в кооперативные игры, или просто любителей поиграть в игры для вечеринки. Итак, всем привет, с вами Юра, вы смотрите Geekpedia, на столе у меня сегодня такая вот коробочка, называется So Clover. Как она будет называться на русском языке, я пока не знаю, но это игра, в которой каждый из вас будет получать такой вот пластиковый планшетик себе, на него выкладывать специальные карточки с прорезями внутри и составлять каждой паре слов ассоциацию для того, чтобы ваши друзья смогли их отгадать. И вам надо сделать все возможное, чтобы ваша ассоциация была понятной вашим друзьям. Потому что игра кооперативная, и чем больше ваших слов они отгадают, тем больше победных очков они получат. Давайте потихонечку разбираться, как играть в So Clover. Итак, каждый игрок получает себе вот такие 4 карточки с дырочками. И выкладывает их себе вот сюда. У нас получается вот такой планшетик, где каждому вот такому вот лепесточку клевера соответствуют 2 слова. Конечно же, мы эти слова другим игрокам не показываем, и каждый втайне для себя составляет каждой паре слов ассоциацию. И вот мы, например, возьмем и начнем прямо с вами вместе составлять себе ассоциации. Эти игроки делают то же самое в закрытую от меня, и потом мы постепенно будем открывать все эти планшетики. Итак, вот у нас есть игла и отметка, давайте мы это сделаем укол. Ну, как бы укол связан с иглой, и укол оставляет отметку на коже. Укол пишем. Далее, соответственно, у нас есть сирена и дым, но это, разумеется, пожар. И у нас есть линия и степень. Что может их связывать? Мне кажется, что линию и степень может связывать математика. И у нас есть стул и красный. И это может быть, например, трон. Когда я все свои ассоциации составил, я беру 4 вот этих карточки. Эту штучку кладу вот так пока изначально. Беру 5-ю карточку случайным образом. При этом, если вы хотите себе увеличить сложность игры, вы можете договориться о том, что будете брать и добавлять в эти карты больше карт. Перемешиваю их вот так. И я, в принципе, готов. Жду своих друзей, когда они сделают то же самое. После того, как все готовы, мы по очереди, все игроки будут открывать свой планшетик. Вот я открываю его вот так вот и выкладываю вот эти 5 карточек. И мои друзья должны восстановить ту картину, которая у меня была изначально. Как вы понимаете, лишняя карточка вносит некоторый хаос и дает людям некоторую сложность в том, чтобы понять, какие карты здесь были. Потому что некоторые слова могут подходить гораздо лучше, чем те, которые были у вас изначально, но это свойственно для игр на ассоциации. И вот если они взяли и поставили пожар, сирена, линия, степень, доктор мясо, стул сюда, кровь, струна, доклад и микроскоп у нас не подходят, хотя микроскоп могут подходить куда-нибудь теоретически к одной из этих карт. Но вот мы сделаем так. Если они сделали вот так, как у меня было, соответственно, они получают себе по 1 очку за каждую карточку, которую угадали, плюс 2 очка за то, что угадали с первого раза. Если, например, они какие-то 2 карты положили неправильно, то я абсолютно молча, и я в ходе этой фазы вообще, в принципе, не имею права им ничего подсказывать, никаким образом их наводить и не говорить, что они, блин, ну, ребят, какие же вы тупые. Ничего не могу этого делать. Соответственно, я возьму 2 карточки и отложу их просто вот так. У них есть вторая попытка выложить карты, как они должны были бы лежать изначально. И если они возьмут и положат карты как-нибудь другой, вот, например, игла и кровь подходят под укол, в принципе. Когда вам делают укол, у вас идет кровь. Ну, а струна, сирена, конечно, так себе подходит, но тем не менее. Допустим, они сделали так. И тогда мы получим всего лишь 2 очка. Всего 2 очка. Мы эти очки запоминаем, записываем вот здесь вот. Пишем 2. И переходим к следующему игроку. После того, как все игроки вскрыли все свои планшеты, все планшеты разыграны и мы угадали все комбинации, мы суммируем победные очки и сверяем их вот с этой табличкой, чтобы узнать, насколько мы молодцы. И вот в этом заключается вся игра. Смысл игры в том, что вам нужно придумывать ассоциации, которые будут не только соответствовать тем краям карты, которые бы у вас попадали, но еще желательно, конечно, подсматривать, если вы хотите играть на сложных уровнях, чтобы они не совпадали с другими словами, которые будут хотя бы в ваших карточках. С другой стороны, вам нужно будет понимать, как будут считать ваши друзья ваши карты. Давайте попробуем именно с вами сыграть небольшую игру. Я вам сейчас выложу небольшой планшетик и 5 карт, а вы попробуйте догадаться, какие пары слов соответствуют каким ассоциациям. Для того, чтобы не затягивать слишком сильно видео, просто поставьте его на паузу, когда я выложу все на стол. Итак, мои 4 слова из реальной игры. Кулисы, разгрузка, иероглиф
и Инквизиция. И здесь у нас 4 карты. Кнут, человек, окно, единый. Храм, костюм, лето, запас. Запах, весло, вор, театр. Молот, рисунок, мусорка, запрещенный. И ветер, Китай, пояс, кора. Какие из этих 4 карт на каких местах должны лежать? Я вам дам буквально пару секунд, чтобы вы могли поставить на паузу, а потом покажу, как разгадывается эта загадочка. Итак, пару секунд прошла. У нас изначально Инквизиция — это молот, ну, молот ведьм, это очевидно, а иероглиф — это рисунок. Ну, больше всего подходит под иероглиф здесь, по одной простой причине, что многие считают, что иероглифы не пишутся, а иероглифы рисуются. Соответственно, Китай — иероглифы, пояс, ну, разгрузка, как бы вы носите снаряжение, и пояс разгрузочный. Инквизиция — храм, а кулисы — это запас, ну, в запасе театра что-то хранится. И театр — вор. Вот такая вот у меня была ситуация. Лучше ничего не придумал, но надеюсь, вы с этим заданием небольшим справились. Так что, если вы хотите себе забавную, веселую игру на ассоциации, при этом, чтобы она была не соревновательная, а именно кооперативная, где вы сможете помозговать с вашими друзьями вместе, и чем больше вас играет, тем больше различных идей будет возникать по поводу каждой конкретной комбинации карт, то Soul Clover вам вполне подойдет. И это все на сегодня. С вами был Юра, вы смотрели Geek Media. Всем пока!